В эфире игра «Ума палата». Как известно, Антон Чехов пользовался невероятной популярностью у женщин. Высокий рост, стройная фигура, недюжинный ум и тонкое чувство юмора, хорошие манеры делали его желанным собеседником. Неудивительно, что после переезда Чехова в Ялту его поклонницы также перебрались в Крым. Они часто появлялись неподалеку от писателя, чтобы привлечь его внимание. Вопрос: каким яблочным термином называли этих женщин? Я уверен, что сегодняшние игроки знают ответ на этот вопрос. А пока что познакомимся с ними. Игроки, представьтесь. Меня зовут Бодищева Анна, я студентка филологического факультета СВФУ имени Максима Кировича Амусова. Константин Бородин, студент филологического факультета Северо-Восточного федерального университета имени Максима Кировича Амусова. Константин, вы студент-филолог, поэтому вопрос о женщинах, которые преследовали Чехова, я хочу адресовать вам. Как их назвали? Антоновские, может быть. Антоновские женщины? Вы сказали, с яблоками связан вопрос. Антоновские яблоки, быть может, антоновские женщины, считаю я. Однако, если быть более точным, то, конечно же, не антоновские женщины, а антоновки. Я знаю, что и вы, подобно им, перебрались из Забайкальского края в Якутию. Что вы здесь потеряли? Скорее, что я здесь нашел И что нашли? невероятных товарищей и спокойствие в душе, гармонию нашел я здесь. Мне очень нравится Республика Саха, и я с большим трепетом отношусь к традициям народа Саха, изучаю якутский язык. А что желаете обрести на нашей передаче? Зачем сюда пришли? Пожалуй, мне очень интересно поучаствовать в такой интеллектуальной передаче. Меня еще с детства интересовали подобного рода, так сказать, игры телевизионные. Почему бы нет? Анна, вы также студентка-филолог. Тем не менее, вопрос будет не оригинальным. Как вы считаете, человеку достаточно прочитать ряд художественных произведений для того, чтобы считаться эрудированным, или все-таки эти знания должны были быть энциклопедическими? Мне кажется, знания получаются не сколько из книг, сколько из обычной жизни. Общение с людьми, просмотр каких-то телепередач, в том числе чтение книг. Все это составляет наши знания. Поэтому, скорее всего, чтение книг – это лишь доля того, чтобы стать эрудированным. Спасибо за пафосные слова. Попробуем вас проверить. Последняя книга, которую вы прочитали? Это был роман Колин Маккаллоу «Поющий в терновнике». А какую книгу посоветуете нашим телезрителям? Наверное, прочитать автобиографический роман Джанет Уолс «Замок из стекла». Итак, игра покажет, сможете ли вы выиграть 100 тысяч рублей, верно ответив на 20 вопросов в 3 раундах нашей игры. А пока что перед вами находится черный ящик, в нем 2 шара красного и синего цветов. Вам нужно будет вытянуть шары. Первым отвечает тот, кто вытянет шар красного цвета. Приступайте. Анна, вы получили преимущество. Это означает, что вы будете отвечать первой на вопросы первого раунда. Пока что верните шары на место, и мы будем начинать. Познакомлю вас с правилами. В нашей игре 3 раунда. В первых 2 вы будете соревноваться за возможность выхода в финал. В финал выйдет тот игрок, который наберет наибольшее количество правильных ответов по результатам 2-го раунда. Проигравший же покинет нашу игру. Анна, каким образом размножаются омары? Пас. Константин, как дюймовочка попала в страну эльфов? На ласточке. Верно. Анна, 2 дочери, 2 матери, да бабушка с внучкой. Сколько всего человек? 3. Верно. Константин, морские гигантские разрушительные волны называются? Цунами. Верно. Анна, сколько время одного тайма в хоккее с мячом? 3 минуты. 45 минут. Константин, начало Второй мировой войны? 1939. Верно. Анна, настоящая фамилия Владимира Ильича Ленина? Ульянов. Верно. Константин, бог солнца у древних египтян? Ра.
Верно. Анна Гладиатор, руководитель восстания рабов в Риме. Пас. Спартак. Константин, кто совершил кругосветное путешествие? Гук. Магеллан. Анна, как называется искусство создания букетов? Икебана. Верно. Константин, как назовите автора картины «Три богатыря»? Васнецов. Верно. Анна, столица Италии. Рим. Верно. Константин, кто помог Чиполлино бежать из тюрьмы? Редиска. Крот. Анна, олимпийский девиз. Быстрее, выше, сильнее. Верно. Константин, что может получиться, если в раковину моллюска попадет песчинка? Жемчуг. Верно. Анна, у какой единственной рыбы горячая кровь? Пас. Тунец. Константин, неглубокая пещера. Впадина. Грот. Анна, кем по профессии был Гулливер? Пас. Судовой врач. Константин, еврейская церковь. Синагога. Верно. Анна, какая страна подарила США статую свободы? Франция. Верно. Константин, на каком материке находится пустыня Гоби? Евразия. Верно. Анна, как в русском языке в предложении выделяется обращение? Запятой. Верно. Константин, как называется неорганическая кислота, которая обозначается формулой H2SO3? Серная. Сернистая. Анна, какая физическая величина определяется отношением массы тела к занимаемому объему? Пас. А правильный ответ – плотность, время вышло. Итак, первый раунд завершен. Анна, как вы считаете, кто победил? Я думаю, что Константин. Сколько он дал правильных ответов? Больше 5, думаю. А вы? Меньше 5. Понятно. Константин, вопросы вам показались легкими или сложными? Относительно по химии, вот, допустим, да, сложноват вопрос был. А какой вопрос вам показался легким? Ну, про еврейскую церковь был несложным. И Тем не менее, вы задумались. вспоминал. Мгм. Кто победил в этом раунде? Я не читал ответ. Хорошо, давайте узнаем. Общая статистика первой игры выглядит следующим образом. Всего я задал вам 25 вопросов, при этом Константин дал 8 правильных ответов, Анна – 7. Это означает, что Константин будет первым отвечать на вопросы второго раунда. Напоминаю, что переход хода в следующем раунде осуществляется после первой ошибки игрока. Это означает, что игрок, который всегда дает правильные ответы, может не оставить своему сопернику ни единого шанса. Итак, второй раунд. Константин, что измеряет гигрометром? Пас. Влажность. Анна, с какого возгласа начинается бой в фехтовании? Пас. Але. Константин, сколько лапок у краба? 6. 10. Анна, каким коротким словом называют единицу наследственности живых организмов? Клетка. Ген. Константин, у Аргентины граница длиннее с Чили или с Боливией? Чили. Верно. Константин, какой ремесленник использует в работе шило и дратву? Слесарь. Сапожник. Анна, под каким псевдонимом выступает актриса Шерилин Саркисян? Пас. Шер. Константин, какое вещество переходит в кровь в воздух благодаря работе легких? Кислород. Углекислый газ. Анна, в каком направлении дует северо-восточный ветер? Юго-запад. Верно. Анна, у какого музыкального инструмента несколько клавиатур и большое количество труб? Орган. Верно. Анна, сколько дней, по мнению писателя Джона Рида, потрясли мир? Пас. 10. Константин, сколько струн у скрипки? 3. 4. Анна, как звали великого персидского поэта и математика, предложившего календарь более точный, чем современный григорианский? Пас. Мархая. Константин, псевдоним какой женщины-шпионки в переводе означает «око зари». Пас. Матахари. Анна, как в биологии называют виды организмов, обитающих по всему земному шару? Пас. Космополиты. Константин, как называется изменение формы глаголов по лицам и числам? Называется спряжение. Верно. Константин, для какого инструмента написана лунная соната Бетховена? Для фортепиано. Верно. Константин, как называют ситуацию, когда все билеты на спектакль проданы? Аншлаг. Верно. Константин, как называют, кого называют зубастым китом? Касатка. Кашалот. Анна, где спрятался седьмой козленок? Пас. В печке. Константин, кто из героев сказки «12 месяцев Маршака» подарил главной героине колечко? Апрель. Верно. Константин, место впадения реки? Устье. Верно. Какой город величали господин Великий? Новгород. Верно. Константин, как звали мать Иисуса Христа? Мария. Верно. Константин, спортсмен, поднимающий одной рукой слона? Шахматист. Верно. Время вышло. Итак, второй раунд завершен. А теперь сухие цифры. Всего во втором раунде я задал вам 25 вопросов. При этом Анна дала 2 правильных ответа, а Константин снова 8. Константин, постоянство – это про вас?
Знак бесконечности. 8. Вы так решили метафорически. Да. Много для вас? 8 правильных ответов за раунд. Вы такой счастливый? Достаточно. Не очень. Анна, а какой опыт все-таки вы для себя заберете после участия в нашей игре, ибо вы проиграли? На самом деле большой, потому что я осознала, что мне нравится участвовать в таких передачах. И, А вы не осознали, что вы мало знаете? Осознала, но это будет хороший толчок к тому, чтобы получить больше знаний. Ладно. Анна, что можете пожелать Константину, своему коллеге? Пожелаю удачи и пожелаю пройти финал. Хорошо, принято. А что вам помешало пройти в финал? Ум Константина. Хорошо, юмор мы ценим. Спасибо за игру, до свидания. Константин, готовились ли вы к игре? Нет. У меня есть девиз жизни, который я взял из строк своего стихотворения. «Август» оно называется. И звучат эти строки так. «Хорошо бы, чтоб кровь не остыла, хорошо бы, чтоб я не угас». Константин, ровно 1 минуту я задаю вам вопросы, вы отвечаете. Если вы доведете счет правильных ответов до 20, у вас появится уникальный шанс побороться за главный приз нашей игры «Ума Палата». Это 100 тысяч рублей. Константин, по отношению к какому треугольнику можно применить теорему Пифагора? Прямому. Прямоугольному треугольнику. Как называется закон, который говорит, что на тело, погруженное в жидкость, действует сила, равная силу, весу, объему вытесненной жидкости? Закон Архимеда. Верно. К какой системе органов человека относится селезенка? Кровеносный. Иммунная. Как называется расположение предметов на рисунке, соотношение их объемов, цвета и тени? Пас. Композиция. Как в русском языке называется та часть речи, которая указывает на предмет, но не называет его? Указывает на предмет. Наречие. Позор. Местоимение. Какое растение является близким родственником товара? Томата, огурец или картофель? Картофель. Верно. Какая группа островов дала название облегающим брюкам длиной до колен? Бриджи. Бермуды. Какой молочный продукт является основой для приготовления пасхи? Кулич. Творог. Какое английское слово недавно проникло в русский язык и безопасно лишь для женщин? Пас. Шопинг. Какое вещество является основным компонентом кислотных дождей? Кислота. Вода. Время вышло. Итак, за время 3-го раунда я задал вам 10 вопросов. При этом вы дали только 2 правильных ответа. Это означает, что в последнем решающем раунде вы не смогли пополнить копилку правильных ответов до 20 и покидаете нашу игру. Что-то скажете на прощание? Я Зрителям. желаю, зрители, дорогие, удачи. Оголор, удачи вам! До свидания. Это игра «Ума Палата». Игра, в которой благодаря своему интеллекту, азарту и удаче можно выиграть 100 тысяч рублей. Удастся ли это сделать нашим следующим игрокам? Узнаем прямо сейчас. Это «Ума Палата». Средняя зарплата генерального секретаря Леонида Брежнева составляла почти 1000 рублей. Это означает, что для того, чтобы заработать 100 тысяч рублей, Брежневу пришлось бы работать практически целый год. А у наших игроков есть шанс заработать 100 тысяч за считанные минуты и прямо сейчас. Игроки, представьтесь. Здравствуйте, меня зовут Куприянов Джулур. Я являюсь студентом СВФУ Института математики и информатики. Здравствуйте, меня зовут Степан Куприянов. Я студент Якутского колледжа связи и энергетики. Степан Джулур, вы являетесь младшими братьями Кристиана Куприянова, собальника ЕГЭ по истории, того самого, о котором несколько лет назад говорили все средства массовой информации Якутии. Также блестяще вы закончили школу, как и он. Как учились в школе? Нормально. Нормально. Не так, как он. Но не так. Понятно. Степан, как учились в школе? Хорошист. Джулур, судя по вашей реакции, быть родственником стобальника не очень легко. Нужно ведь соответствовать определенным ожиданиям, ведь так? Да, стараюсь. Степан, если сегодня игра завершится полным провалом, как будете оправдываться перед Кристианом? Даже не знаю.
Итак, сегодня игра покажет, сможете ли вы выиграть 100 тысяч рублей, ответив верно на 20 вопросов во всех раундах, которых будет ровно 3. А пока что перед вами черный ящик, в котором находится 2 шара – красного и синего цветов. Вам необходимо вытянуть один из шаров, и так мы узнаем, кто начнет нашу игру первым в первом раунде. В игре «Ума палата» начинает тот, у кого шар красного цвета. Приступайте. И Степан будет отвечать первым на наши вопросы. Верните шары на место, и мы начнем игру. В игре 3 раунда. В первых 2 вы будете соревноваться за возможность выхода в финал. В 3-й раунд выйдет игрок, набравший наибольшее количество баллов по результатам 2-го раунда. Проигравший же покинет эту игру. Первый раунд длится ровно 2 минуты. Игроки отвечают на вопросы по очереди. Начинает Степан. Итак, первый раунд. Степан, нават – это сахар или соль? Сахар? Верно. Джулур, какое занятие предполагает наличие судна? Серфинг или рафтинг? Серфинг. Рафтинг. Степан, сколько пядей во лбу у мудреца? 6. 7. Джулур, какое животное неравнодушно к новым воротам? Пас. Баран. Степан, какого цвета носят очки люди, слишком позитивно воспринимающие мир? Розовый. Верно. Джулур, самое знаменитое хлебобулочное изделие, умеющее разговаривать с лесными зверями, это? Колобок. Верно. Степан, как называется массовая рассылка людям, не желающим ее получить? Спам. Верно. Джулур, что используют в своем обиходе пчелы и женщины? Пас. Воск. Степан, кто летал в космос вместе со стрелкой? Белка. Верно. Джулур, ввоз товара из-за границы называется? Импорт. Верно. Степан, шашка, достигшая последнего ряда. Пас. Дама. Джулур, хищная рыба, живущая в пресной воде. Пас. Щука. А, Степан, на языке какого животного говорил Гарри Поттер? Змеиный. Верно. Джулур, как называются слова, противоположные по значению? Антоним. Верно. Степан, назовите музыкальный инструмент с 47 струнами. Пас. Арфа. Джулур, кто написал повесть «Ася»? Пас. Тургенев. Степан, в стакане с ручками стоят 6 ручек, которые еще пишут, и 4 ручки, которые уже не пишут. Случайно выбирается одна ручка. Какова вероятность того, что она пишет? Пас. 0,6. Время вышло. Общая статистика первой игры следующая. В течение первого раунда я задал вам 19 вопросов. При этом Степан дал 5 правильных ответов, а Джулур только 3. Джулур, с чем это связано? Ну, я не так быстро думаю. Мозг медленно думает. Ладно. Были ли вопросы, на которые вы знали ответы? Да. Мне кажется, что они все-таки были. Были. Какие вопросы? Вот. Вопросы, которые попались моему брату. А вопросы, которые попадались вам? Да, были. Например? Щука, но я был не уверен, поэтому... Да, а ведь вы произнесли этот звук «ща», я его услышал, но почему-то не стали отвечать. Это вывод, видимо, следующий, что надо быть смелее. Степан, как ощущение от игры, от первого раунда? Нормально. Степан, вы ответили на 5 вопросов, в то время как ваш брат только на 3. Вопросы вам показались легкими? Ну да, были вопросы, которые можно было ответить, но надо было больше времени подумать. А на последний вопрос, где нужно было подсчитать, вы могли бы дать правильный ответ, если бы было больше времени? Да. Итак, Степан получил преимущество. Теперь он начинает первый, второй раунд, который также длится 2 минуты.
Переход хода в этом этапе осуществляется после ошибки игрока. А это означает, что первый игрок, не допустив ни единой ошибки, может не дать шанса своему сопернику ответить хотя бы на один вопрос. Степан, название официальной валюты какой страны совпадает с названием музыкального инструмента? Пас. Лира, Турция. Джулур, кому приписывается фраза «Кто с мечом придет, отмечай, погибнет»? Пас. Александр Невский. Степан, в какой одежде, согласно русской поговорке, родился удачливый человек? В Убахе. Верно. Где расположена главная военно-морская база Черноморского флота Российской Федерации? Джулур, какой русский художник-баталист погиб при взрыве броненосца Петропавловск? Пас. Верещагин. Степан, какое животное зовут Крошем в мультсериале «Смешарики»? Заяц. Верно. Предложение «Возвращайтесь поскорее» относится к побудительным или повествовательным? Побудительно. Верно. Какое растение дало название музыкальному инструменту кастанеты? Пас. Каштан. Джулур, сколько человек в одинаковой форме находится во время игры с каждой стороны волейбольной сетки? 12. По 5. Степан, кто написал баллады Светлана и Людмила? Пас. Жуковский. Джулур, если нечетное число разделить на 2, какое число получится в остатке? 1. Верно. Сколько республик входило в состав СССР перед его распадом? Пас. 15. Степан, в какой стране родился сказочник Ганс Христиан Андерсен? Америка. Дания. Джулур, назовите высочайший водопад на Земле. Пас. Анхель. Степан, кого во всем мире называют цюрихскими гномами? Пас. Банкиров Швейцарии. Джулур, персонажами какой оперы Мусоргского стали Марина Мнишек и Василий Шуйский? Пас. Борис Годунов. Степан, назовите исполнительницу роли Лилу в фильме «Пятый элемент». Пас. Мила Юлович. Джулур, благодаря какому спорту прославилась Елена? Я не успела закончить вопрос. Время закончилось. Второй раунд завершен. А теперь сухие факты. Во втором раунде вам было задано 17 вопросов. При этом Степан дал 3 правильных ответа, а Джулур только 1. Это означает, что именно Степан проходит финал игры «Ума палата». Джулур, что помешало вам выйти в третий раунд? Снова медленный мозг? Медленное мышление. Не развито особо. Кто из Ну вас и- старше? Я? Вы старше? Да. Ну, уступили младшему. Это вас не смущает? Нет. Понятно. Если Степан выиграет деньги, вы предложите ему поделиться? Нет. В этом нет вашего вклада, вы считаете? Ну, хорошо. Ну, если у вас нет таких амбиций, то, видимо, и прощаться уже нужно с нашей передачей. До свидания. До свидания. Степан, вы остались одни. Вам не страшно без поддержки своего брата? Немного. Немного. Чего боитесь? Что сложные вопросы будут. Каких вопросов вы боитесь? С какой области знания? Математических. А в гуманитарных науках вы сильны? Средний так. Средний. Вы ведь вроде бы выше озвучили, что учитесь в колледже связи, Да. энергетики и боитесь математических вопросов. Ну, я могу их решить, но времени надо побольше. У вас тоже медленный мозг. Ну, математические примеры могу решить, но не настолько быстро. Времени Понятно. может не хватить. Хорошо, теперь правила нашей игры. Степан, ровно 1 минуту я задаю вам вопросы, вы отвечаете. Если вы доведете счет правильных ответов до 20, по итогам всех раундов у вас появится уникальный шанс выиграть наш денежный приз 100 тысяч рублей. Напоминаю, что этот большой куш вы сможете выиграть в конце нашего телесезона. Степан, какая дата стоит на акте о военной капитуляции германских вооруженных сил? Пас. 8 мая 1945-го. Как звали искусственную ткачиху, которую Афину превратила в паука? Пас. Арахна.
Персонажами какого романа Виктора Гюго являются Клод Фролло и Феб де Шатапер? Пас. Собор Парижской Богоматери. Название какой английской единицы длины в переводе означает «ступня»? Дюймы. Фут. В каком советском фильме звучит крылатая фраза «таможня дает добро»? Пас. Белое солнце пустыня. Название какой из республик в составе Российской Федерации переводится как «красный город»? Пас. Мариэл. Как называется в шахматах ход, при котором передвигаются сразу две фигуры одного цвета? Правильный ответ – рокировка. Сколько всего биссектрис в прямоугольном треугольнике? 2. 3. Какая морфема служит для связи слов в предложении и образует форму слова? Пас. Окончание. Время вышло. Игра закончилась. Как ваши ощущения? Плохо. Вы готовились к игре? Нет. А стоило? Почему плохо? Почему вы так ответили на вопросы третьего раунда? Плохо Что вам знаем помешало? басни, и времени мало было. Итоги следующие. За время игры я задал вам 9 вопросов, при этом вы мне дали 0 правильных ответов. Это один из рекордов, между прочим, нашей игры. Итак, в последнем решающем раунде вы не смогли пополнить свою копилку верных ответов до 20, поэтому покидаете нашу игру. До свидания. Это игра «Ума палата». Может быть, наши следующие игроки не упустят своего шанса. Узнаем через неделю.